такие звуки издают двери задние. Давно никто не смазывал двери. Это прям какая-то проблема. На всех F30 задние двери издают вот такой ужасный звук. Сейчас мы очистим от старой смазки петлю, потому что здесь уже видно и грязь налипла, да и вообще она уже видно неприличного, честно говоря. Так. Во. Грязь прям кусками отваливается вместе со смазкой, а там смазки уже и нету. Одна пыль. Так, протерли петлю. Теперь я нанесу ваговскую смазку. Вот такую вот. Оригинальную. Так, открываем. У нее вот такой вот носик интересный. Так. Ну, с таким носиком ее наносить-то и не очень удобно. Во. Белого цвета такого. Якобы не прилипает, якобы не собирает грязь. И не прилипает пыль к ней. Вот, распределил смазку по всей поверхности. Мне кажется, получилось немножко многовато. Но я думаю, ничего страшного. Ага. Ну и тряпочкой удалим излишки, чтобы сильно на глаза не бросалось, чтобы все было красиво. Смазка немного подсохла после того, как я распределил ее по всей поверхности. И стала, можно сказать, бесцветной. Теперь петля выглядит вполне презентабельно. Ну а теперь, я думаю, надо провести такую процедуру со всеми остальными дверьми.